Всем привет, ребята! Прошлая часть была как открыть камин, а теперь будет часть как закрыть камин. Итак, надо отодвинуть ту колонку. Мы сейчас ее возьмем и отодвинем. Задвигаем. Вот. И тут есть кнопочка. Мы ее нажимаем, вот, и камин опять закрывается. И потом можем опять открыть. Так, ну все, закрываем. Я посмотрела, в ютубе нигде нет таких видео, как именно закрыть камин, только как открыть. Поэтому я надеюсь, вам это будет полезно. Ну и всем пока-пока.